Как говорится, не без приключений. В общем, меня кто-то спрашивал, как устроены барабанные тормоза, потому что я объяснял всем, что барабан садится не на шпильки. Вот они, шпильки отдельно, видите, барабан стоит. Барабан здесь вот независимый. То есть крепится он прям к ступице, но не на шпильке. И в этом беда, потому что они постоянно откручиваются. Вот, надо сейчас это как-то искоренить, потому что резьбу я сорвал. А ручник очень нужен. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.